Степан Кадашников «Вечер войны». Читает Вероника Лабынцева. Как было много тех героев, чьи неизвестны имена, навеки их взяла с собою свой край неведомый война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет. Прикрой меня, прикрою, Коля, и вспыхнет вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не устанет никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплатит, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе. Осталась в памяти война.